Доброго дня, минув ще один тиждень, і ми знову з вами. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчової технології. Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все, наші гості, В Волков Віктор Едуардович, кандидат фізико-математичних наук, доцент декан факультету автоматизації, електромеханіки, комп'ютерних систем і управління. Доброго дня. Добрий день. Уляницкий Анатолий Володимирович, кандидат технических наук, доцент, декан факультета технологичного обладания, пакования и технического дизайна. Доброго дня. Доброго дня. Виктор Эдуардович, ваш факультет в последнее время часто менял название, но неизменным остается слово автоматизация. Сохрани... Сохранились ли традиции на вашем факультете? Традиции, конечно же, сохранились в общем то мы готовим специалистов в области автоматизации компьютерно интегрированных технологий в области электромеханики а что касается смены названия факультета так действительно каждое новое название точно отображало суть факультет изначально назывался автоматизацией технологических процессов но э в автоматизированной системе управления обязательно нужно управляющее устройство. Сейчас управляющее устройство это или персональный компьютер, или микроконтроллер, который, конечно же, надо программировать. И поэтому, собственно говоря, название факультета сменилось на автоматизации компьютерных систем. Затем у нас появилось новое, очень интересное направление, автоматизированное управление предпринимательством. Ну и отсюда автоматизация компьютерных систем и управления предпринимательством. Ну и так как в последние годы открылось еще одно направление электромеханика, то отсюда и новое название ⁇ автоматизация электромеханики, компьютерных систем и управления. То есть фактически управление стало в более широком смысле. Ну, оно всегда было в довольно широком смысле. Просто сейчас мы говорим не только об автоматизации технических систем, но и об автоматизации других систем, экономических. Я бы даже сказал социальных. Это не только у нас, это в общем-то во всем мире такая тенденция. Это традиции, восходящие еще к отцу кибернетики, к Норберту Винеру. И поэтому, в общем-то, действительно необходимо автоматизировать ну, скажем, документооборот на предприятии или в той или иной организации. Или автоматизировать системы расчета и выплаты заработной платы. Это тоже задача автоматчиков. Просто они имеют несколько другую направленность, чем традиционные задачи. Отсюда, скажем, и новое наше направление – автоматизированное управление предпринимательством. Ведь, скажем, очень часто, особенно в небольших фирмах, офисах, приглашают специалисты и просят, а вы нам разверните локальную сеть из персональных компьютеров. Установите соответствующее программное обеспечение, чего нет, допрограммируйте сами, и сами потом ведите, скажем там, расчет заработной платы и учет материалов. Сделать это бухгалтер не может. Ему просто не позволит образование. А вот автоматчику, придав ему соответствующие знания в области экономики и бухгалтерии, это вполне по силу. Но насколько это актуально в нашей стране? И э, если это актуально в нашей стране, то почему э, бы не обратиться к специалистам? например, с большим опытом из зарубежных стран? Насколько конкурентоспособны наши специалисты? Я скажу так. Актуально это на самом деле всюду. Но в том-то и дело, что э, степень актуальности, она стала одинаковой примерно во всех странах. И поэтому я бы не сказал, что нам кому-то надо обращаться за опытом. Скорее должны обращаться за опытом к нам. Потому что вот сейчас, скажем, автоматизация бизнес-процессов и автоматизированное управление предпринимательством действительно только в двух вузах. В Одесской Национальной Академии пищевых технологий. И если я не ошибаюсь, тоже в Киевском университете. Пищевых технологий. Технологии. Совершенно верно. Насколько актуальна ваша новая специальность электромеханика? Она появилась не так давно, не так давно открылась в нашем ВУЗе. И что она предполагается? На самом деле, если мы вспомним историю, то изначально, так как автоматизация вообще наука молодая, это молодая отрасль знаний, то почти все первые автоматчики были электромеханиками и специалистами по электротехнике. В общем-то, современная электромеханика, она теснейшим образом связана с автоматизацией. Ну, главное направление электромеханики у нас – это автоматизированный электропривод. А это, в общем-то, прямой путь в робототехнику. Ну, а актуально она в нашем городе почему? Нужны специалисты по энергетике. Нужны э, специалисты, которые могут работать на судах дальнего плавания. Там нужно хорошее сочетание знаний электромеханики и автоматизации. Естественно, нужны это такого уровня специалисты на пищевых предприятиях. И, в общем-то, очень тесная взаимосвязь автоматизации электромеханики как раз породила вот это направление, которое сейчас довольно успешно развивается. Ну, вы рассказываете очень интересно, но я так предполагаю вопросы наших абитуриентов, которые смотрят нашу передачу, что, возможно, это очень сложно учиться. Все-таки электромеханика, автоматизация, компьютерные сети. Я скажу так, если учиться по любой специальности, по крайней мере в нашей академии, то это всегда сложно, но это всегда интересно. И кроме того, это прекрасно окупается. Грамотный специалист буквально за 2-3 года после окончания вуза начинает зарабатывать неплохие деньги. Поэтому учиться стоит. Это тот труд, который потом воздается сторицей. Ну и потом, я скажу так, несмотря на сложность обучения на нашем факультете, я не знаю ни одного случая, чтобы был студент, отчислен потому что ему не давался какой-то отдельный предмет. Всегда мы находили дело по душе, всегда находилась возможность передвинуться на ту или иную специализацию. Кстати, только у нас на факультете 12 специализаций и разных программ подготовки. А вообще в нашем вузе их около 120. Поэтому, в общем-то, если не дается, скажем, классическая автоматизация, так вот автоматизированное управление предпринимательством. Если не автоматизированное управление предпринимательством, так программное обеспечение систем управления и так далее здесь есть возможности передвинуться с одной траектории обучения на другую поэтому было бы желание учиться а знания и подготовку мы дадим спасибо анатолий владимирович чем отличается сегодняшний выпускник факультета технологического оборудования упаковки и технического дизайна от выпускника из прошлого из механического факультета да вопрос интересен мы готовим механиков с 1902 года, то есть с самого начала функционирования нашего учебного заведения. В разные годы совершенствовалась подготовка, была группа конструкторов, были у нас хорошие специальности, которые были востребованы. В военных учреждениях было всякое. Но вот в последнее время произошел до недавнего времени небольшой спад. То есть как бы меньше были востребованы механики. Но сегодня идет новая волна. Начинают функционировать новые предприятия. Поступает очень много импортного оборудования, которое э, требует специальной подготовки для его обслуживания. Ну и мы в свою очередь не хотим потерять свою ниточку. Значит, мы э, учим студентов проектировать оборудование, отдельные узлы, монтировать его, правильно обслуживать и эксплуатировать на что сделан акцент. Ну и э, в последнее время э, это вполне понятно. Раз мы проектируем и э, что-то пытаемся создавать, э, нужно уделять внимание технической эргономике, техническому дизайну. И в итоге э, всей нашей работы, естественно, создается какой-то пищевой продукт, который требует того, чтобы его сохранить и представить в надлежащем виде на прилавке магазину. То есть он должен быть надлежащим, надлежащим образом упакован. Должна быть красивая, качественная упаковка, еще раз говорю, для сохранности продукта и для привлекательности Покупателей, конечно. То есть фактически технический дизайн и упаковка, вот эта новая приставка в названии факультета, новые специальности, которые, да. которыми вы сейчас занимаетесь, это актуально сегодня? Очень. Много ли девушек учится на вашем факультете? Или это чисто мужской факультет? Ведь вы говорите об, да. об оборудовании, о управлении. Да. Девушки у нас есть, их порядка чуть больше 20%. Раньше у нас их было процентов 40 всегда девушек, сейчас чуть меньше. Но я скажу, что девушки очень хорошо учатся. Они старательны и они осваивают компьютеры, компьютерное проектирование, их очень привлек дизайн упаковки, и они обучаются с большим удовольствием. Мы девочек назначаем старостами, групп, как правило, мальчики. На первом курсе как вы назначаете да, старостами? Да, на, да еще да. на первом курсе назначаем старостами, да. и они справляются с армией Мужской мальчиков. Мужской Да, э, успешно. Ну, в, в доказательство вышесказанного мы предлагаем вам посмотреть следующий сюжет – Ребята, студенты факультета автоматизации, которые учатся на кафедре, которая принадлежит факультету технологического оборудования и дизайна и упаковки, занимают первые места на городских и областных олимпиадах. Давайте посмотрим сюжет. Во всяком деле, должно быть обязательно, помимо профессионализма, и творческое начало. Вот наши коллектив кафедры – удивительные творческие люди, которые сумели в этих условиях за очень короткий период подготовить и победителей к участникам городской, городской олимпиаде, где мы заняли первое, второе, третье место. Студенты удивительные, они старались, и прежде чем выпустить студента на конкурс, безусловно, нужна была кропотливая ежедневная работа. На каждой олимпиаде и на каждом конкурсе самое главное, Девиз, вот девиз нашей именной графики и технического дизайна, заключается в трех словах: научить студента видеть все во всей цветовой гамме, что его окружает, предвидеть то геометрический образ нового изделия, нового оборудования, нового прибора, нового машины. А самое главное, уметь создавать эти новые технические решения и воплощать их в своих проектах. На таком уровне, уровне Академии, университета, это первая Олимпиада, потому... Для меня было интересно, как бы собрались много людей, которые тоже не имеют очень хорошие, хорошие знания и мне, конечно, было страшно, я не ожидала такого результата, но старалась, училась, потому и получила. Академия предоставила мне такой шанс. Очень огромное спасибо преподавателям, которые помогли мне в этом, так как знания, которые вложили в мою голову, очень серьезные, очень интересно, потому что действительно на уровне города все происходило очень много студентов разных вузов высших, которые действительно тоже сильные соперники были. Ну, вообще, конечно, большую роль сыграло то, что у меня в школе преподавали черчение. В отличие от некоторых, даже от многих ребят у меня в группе, я, можно сказать, и еще пару человек, просто именно хотя бы имеем представление о том, вообще, что такое черчение на чертательной ну что ж, дорогие друзья, мы с вами увидели только что тандем такое популярное сегодня слово, работы ваших двух факультетов. Ваша кафедра подготовила ваших студентов, и они заняли первое, второе, третье место. Ваши комментарии по этому поводу, Анатолий Владимирович. Вы знаете, очень хорошее впечатление осталось от работы ну, недавно созданной новой кафедры на базе кафедры инженерной графики создана э, кафедра графики и технического дизайна. И э, э, это влечет э, студентов э, на кафедру для того, чтобы э, научиться серьезным вещам. Лина Александра Иванова, профессор, заведующая кафедрой, очень активно включилась сама в эту работу, перестраивает сейчас работу всех преподавателей кафедры, дополнительное обучение, поездки на курсы, конференции, обмен опытом. Привозит все время что-то новое и очень тесно связаны со студентами. Они, конечно же, ну вот как монолитный такой коллектив студенты и преподаватели, вот все делают для того, чтобы получить хорошее знание. И вот результат, результат первый налицо. результат на лицо. Ну, я еще скажу, если мы уже говорим о тандеме, о сотрудничестве факультетов, ведь наши факультеты, в общем-то, составляли довольно долгое единое целое. А э, причина разделения здесь, во-первых, количественный рост студентов, иначе бы факультет был бы единый, очень большой и, наверное, трудноуправляемый. Ну и во-вторых, все-таки, хотя задачи механизации и автоматизации взаимосвязаны, но это немножко разные задачи: механизация, замена физического труда человека, трудом машины, автоматизация замена интеллектуального труда человека, трудом машины. Конечно, одно без другого нереализуемо, но это все-таки чуть-чуть разные вещи. Поэтому, наверное, мы разделились, но сотрудничество будет сохраняться и дальше. Ну это замечательно. А мы хотим напомнить нашим уважаемым телезрителям-абитуриентам, что у вас есть возможность подать до 20 февраля, и пожалуйста, не забудьте это сделать, заявки на те дисциплины, по которым вы собираетесь сдавать внешнее независимое тестирование. А для того, чтобы определиться, какие необходимо вам сдавать дисциплины, мы вас всех приглашаем 18 февраля в 10 часов утра. На на день открытых дверей, который состоится в Одесской национальной академии пищевых технологий. А сейчас деканы, которые у нас присутствуют, расскажут, какие тесты необходимо сдать для того, чтобы успешно поступить на их факультеты. Ну, на факультете автоматизации два направления: собственно, автоматизация и компьютерно интегрированные технологии и электромеханика. На оба направления надо пройти тесты по математике и украинскому языку и литературе. И разница только в том, что у автоматчиков третий тест на выбор – это физика или иностранный язык. Ну, так как программисту иностранный язык, конечно, нужен. А у электромехаников на выбор физика или химия. Спасибо, Анатолий Владимирович. Да, значит, я хочу напомнить абитуриентам, что у нас есть большая возможность, во-первых, принять на факультет для обучения. Лицензия у нас 200 человек, 60 мест мы имеем на бюджетной основе. И тесты, как сказал Виктор Эдуардович, обязательные тесты – это украинский язык, литература и математика. И третий тест э, по выбору: или физика, или химия. Угу. Вот такие у нас тесты. Хотим также напомнить, что по обязательной дисциплине необходимо набрать минимум 124 балла, по профильной минимум 140 баллов, и по предмету на выбор минимум 124 балла да. также. Да? Да. Э, каков прогноз по набору абитуриентов в этом году, Анатолий Владимирович, у вас? Надеемся набрать не хуже, чем в прошлом году. В прошлом году мы справились с набором. Вот думаем, что в этом году тоже очень много обращений, звонков. Абитуриенты обращаются, приходят на день открытых дверей. Я думаю, их заинтересует и то, что мы будем вручать ноутбуки лучшим абитуриентом прошлого года. Это уже стало хорошей традицией. Это тоже привлекает. Думаю, что справимся с набором. Виктор Дардович. Ну, я скажу, что мы ожидаем конкурс э, высокий, даже повыше, чем в прошлом году. Хотя и в прошлом году на факультет был конкурс высокий: на электромеханику больше двух человек на место, на автоматизацию больше пяти человек на место. Мы даже попросили министерство увеличить госзаказную автоматизацию по сравнению с прошлым годом с 35 до 40 мест. Посмотрим, как министерство отреагирует. Но ну, в любом случае, конечно, конкурс будет на электромеханику, скорее всего, останется. Це госзаказ тим же, то есть 20 бюджетних мест. Поэтому, я думаю, конкурс буде високий. Ну, всі абитуриенты з нормальними школьными знаннями смогут поступити на бюджетні міста. В этом я теж не сомневаюсь. Ну, що ж, а наприкінці нашої програми хотілося б привітати проект смачні новини з ювілейним 10-м випуском та побажати подальшого успіху. та Розвитку. А з вами сьогодні були Волков Віктор Едуардович, кандидат фізико-математичних наук, доцент, декан факультету автоматизації, електромеханіки, комп'ютерних систем і управління, та Уляницький Анатолій Володимирович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технологічного обладнання, пакування та технічного дизайну. Та. Програма Обирайте професію зі смаком це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій. І пам'ятайте, онакт кращі традиції інженерної освіти з 1902 року. Гарного та легкого вам тижня.